Сегодня очередной конклав от меня, и я думаю, что не последний. В общем-то, если вы вдруг пропустили, есть записи, заходите, пожалуйста, подписывайтесь на нас, кто нас смотрит в YouTube и других платформах. Поэтому добро пожаловать. Сегодня будем окунаться в действительно рабочую вещь, потому что я решил этим поделиться с вами после того, как вдруг неожиданно столкнулся с тем, что рабочий документ дал мне довольно много пищи для размышлений, и когда мне удалось наконец-то его сделать в глубину, я понял, что до этого я делал их неправильно. Если вдруг кто меня еще до сих пор не знает, можете быстро прочитать тут про меня, интересуюсь всяким, делаю разное, работаю сейчас в основном как solution архитектор, поэтому делюсь с вами сегодня технической работой. Не зря же там написано Architecture Decision Record название. А что сегодня будет? Немножко в другом формате я представлю сегодня, потому что мы будем ходить по документу, который я раздербанил на слайдах. Вот. И начнем, грубо говоря, с чего-то более-менее знакомого, что могло бы быть. Затем плавненько пройдемся по разным частям этого документа, что я сделал в них, что для меня было новым, что, в принципе, показалось интересно, да? И даже затронем такой момент, как информационная безопасность и совершенно новый, хайповый у вас топ-10 25 года взятый момент, связанный именно с CI/CD delivery. Итак, я про себя рассказал. Сейчас давайте, кто у нас тут, расскажите, пожалуйста, тут есть ли у нас DevOps? Люди, признавайтесь. Тут, ага, кто-то, по идее, что-то должен писать, а я ничего не вижу. Вот это интересно. А есть рука, кто-то может рука. голосом сказать, Виталий, да. Да? Давайте, прикидывайте. Здравствуйте, надо представиться, рассказать о себе или как? Или просто достаточно, что я DevOps связан? Давайте, пишите в чат, короче, чтобы я знал, что кто у нас тут, потому что для разных людей нужно рассказывать по-разному. Вот, если у нас C-level, CTO или, там, не знаю, Head of Development, Engineering Manager, куда-нибудь вот туда. Просто разработчик. Прекрасно. До разработчиков я еще доберусь. Архитекторы есть? Прекрасно. Вот я люблю, когда приходит архитектор. Ага. Спасибо большое, что пишете. Это очень приятно. Сразу видно, что вам интересно. Есть, наверное, может быть, здесь есть кто-нибудь вообще не особо технический. Кому просто интересно стала эта тема. Вам будет интересно, но тяжело, честное слово. Ну, у нас, наверное, нет такой аудитории, Андрей. Ну, то есть у нас в основном все-таки, наверное, инженеры собираются. Может быть, чуть-чуть QA бывает, но в основном, да. Да, на самом деле бывают люди, вот вы приходили на вас, которые вроде как технические, но они, допустим, с security были тяжело знакомы. А CI/CD, вы знаете, тут был такой недавно проект у меня, на который я захожу, я разговариваю с ними и говорю, у вас infrastructure as a code есть? И тишина. А там вроде такие вот матерые архитекторы, DevOps, они такие сидят и не знают, что ответить. Я говорю, что это такое? Да, мы знаем, что такое Terraform, и мы его используем, когда нам нужно 10 машин развернуть. Я думаю, да. Вот такой уровень бывает иногда, так что ничего страшного, все по-разному сам заходят в эту тему. Давайте тогда начнем. Чтобы понять, о чем мы разговариваем, неплохо было бы знать вообще, что это такое за термины. Для меня было очень интересно узнать, что на самом деле этот Continuous Integration появился сильно раньше, чем наш мир познал, так сказать, Agile и даже Extreme Programming, хотя он как раз популяризировался Extreme Programming, и те люди, которые стояли у истоков и популяризировали это направление, они, собственно, и положили основы. Из этого выходит очень интересно нескольких вещей, которые, они не очевидны, но я сегодня их затрону, такие философские немного.
Continuous Delivery – это еще такой следующий шаг, появился сильно позже, и я очень рекомендую знакомиться с творчеством товарища Дэйва Фарли. У него есть канал MSE, который до этого назывался Continuous Delivery. Если вы хотите прокачать понимание такого британского акцента, даже немножко шотландского, welcome. У него очень интересные видосы были. Сейчас он больше куда-то топит философию. В общем, человек за Agile, за Kanban, за Trunk-Based Development, за DOR, такой. Deployment, Continuous Deployment тоже часто как будто бы поднимается под CD, хотя это такой еще более радикальный подход. Чуть-чуть мы его затронем, но когда мы говорим про CI/CD, мы не имеем в виду Continuous Deployment, это скорее именно Continuous Delivery. Что я всегда для себя считал, и, может быть, другие, вы тоже можете себе как-то припомнить, что вам приходилось обычно писать для таких документов, которые описывают CI/CD, да, или там релизную политику, или что-то такое. Для меня в первую очередь было 3 вещи. Это стратегия ветвления. Я помню, еще лет 7-8 назад такие были жаркие споры в архитектурном комитете, как правильно ветвиться. Тогда еще вроде бы была такая первая волна GitFlow, и энтузиасты, разработчики хорошо знали GitFlow, а вот архитекторы еще не знали. Еще не знали, потому что тогда уже такие старые дядьки сидели в таких местах. А сейчас наоборот, все архитекторы более-менее хорошо знают, что такое GitFlow, а разработчики уже учились у людей, которые не сильно помнят. В общем, это обязательно нужно писать, потому что люди очень веселятся, когда делают ветки. Триггер сборки, да, очевидно, что, собственно, запускать CI/CD, пайплайны нужно на какие-то события. И, в конце концов, стратегия промоушена, в каком случае куда что идет, с дева на стейдж и так далее, зависит от того, какие, конечно же, у вас есть среды. И вроде бы как все, и, может быть, какие-то, детали туда нужно добавить, куда там артефакты собираются. В целом, для меня всегда этот документ был похож на подобные секции. И я всегда успокаивался, когда заканчивал какой-нибудь архитектурный документ на этих 3 штук. И времени, может быть, не было так много. Да и доходило это скорее до каких-нибудь девопсов, которые сидят в клауде. Но тут до меня пришел другой проект, на котором я был единственным архитектором. Команда платформенная была на стороне заказчика с небольшим опытом, да еще и в он-преме. И пришлось задуматься об этом во всем чуть-чуть поглубже. Давайте начнем с ветвления. У нас стратегия ветвления, она на самом деле прямое влияние имеет на CI/CD, потому что она говорит о том, как изменение проходит от идеи до реализации, а мы помним, что Continuous Integration – это все-таки Lean Sonar. Да, я не знаю, у меня такого не было, если честно. Lean Sonar он включен в CI/CD, в CI-ные пайплайны, да, линтеры, но прямо именно в продвижение, если у вас где-то на релизной ветке все плохо работает, сейчас мы, кстати, дойдем, может быть, до этого, где какие гейты нужно ставить по квалити. Возвращаемся к нашим баранам. Соответственно, где проверяется, да, становится артефактом, это все туда же, и кто и когда имеет право продвигать. В принципе, именно из того, какие мы ветки делаем в нашем репозитории, я вполне верю, что у нас есть люди, которые на Mercury работают или на SVN, да, но большинство людей сейчас работают на Git все-таки, поэтому я буду его упоминать. А что у нас, собственно, есть? Из всего огромного разнообразия веток давайте я выделю 2 полярных. Я выделю GitFlow, который у нас очень сильно популяризировано в командах, и оно позволяет достаточно классно работать. Скажем так, собрало весь опыт работы ветвления именно. И есть супер такой вариант противоположный, который, собственно, Дэйв Фарли продвигает, Trunk-Based Development. Мне тоже посчастливилось поработать в таком варианте.
очень интересный. Поначалу кажется, да какого фига, особенно если с GitFlow приходишь, потом как бы это, как в анекдоте. Сначала Барсик боялся пылесоса, потом ничего втянулся. И эти два подхода, они очень философски отличаются. Там такая даже религиозная война может быть между адептами одного и другого решения. Но самое интересное, что у них фундаментальное различие влияет еще и на CI/CD. Но начнем пока немножко издалека. Дело в том, что GitFlow – это идеальная реализация под Scrum, Trunk-based development под Kanban. И если вы пытаетесь сделать условно Trunk-based development в Scrum, это, конечно, хорошо, но вы, по сути, не работаете с Scrum, может быть, работаете, да, но вам, наверное, в этом случае стоит больше на Kanban переходить, потому что вывод у вас как бы идет именно в сторону наиболее быстрой интеграции, в то время как GitFlow готовит батч изменений и стабилизирует. Да? Фактически это тот натуральный способ Scrum, который есть. Конечно, есть люди, которые стараются делать тестирование в течение спринта и хотят выводить это с помощью веток. Так тоже можно, но там есть свои нюансы, связанные с тем, что все-таки есть итерации, и в начале спринта сложнее ветки выводить. Но в целом дискуссионная вещь. Давайте пока положим, как будто бы докладчик верит, что это так. Конечно, все не совсем так просто. Ну и так. Если у нас это GitFlow, конечно, они немножко по-другому отличаются, полностью согласен. Там такие веточки есть, да, конечно, у нас фичи-ветки есть и в Trunk-based development. Если мы, конечно, не поставили себе Gerrit. Кстати, рекомендую, если вы хотите немножко пострадать и потом себе испытывать большое удовольствие от pre-commit review. Gerrit – это наше все, но все-таки радикальная штука. Итак, здесь такая стандартная красивенькая схема, нарисованная вправо, но у нее, собственно, нужно знать, где же мы собираемся триггерить какие-то сборки. Ну, очевидно, что мы хотим ее триггерить на отведение веточки, возможно, да, не факт. Скорее всего, мы хотим ее делать при мерже, наверное, при каждом вот этом движении делать, да. Наверное, мы хотим еще при релизных ветках, потому что релизные ветки у нас собираются и кладутся куда-то. Скорее всего, нам бы хотелось еще при деплойменте в main, то есть когда у нас релизная ветка закрывается. Ну и для самых отчаянных нужна какая-то сборка хотфиксов. Честно, хотфиксы вообще очень сильно выбиваются из релизной политики. Как правило, люди забывают написать. Настолько сильно, что даже я не стал описывать ее в этом докладе, потому что хотфикс – это ситуация такая немножко отчаянная, и, как правило, ее стараются избегать. Тем не менее, собрать ее можно. В нашем случае можно было бы считать, что хотфикс будет себя примерно вести так же, как релизная ветка, потому что можешь посмотреть, что она в конечном итоге кладется в те же самые веточки. В main и develop. С Trunk-based все немножко иначе, потому что там никакой релизной ветки нет. То есть нам хочется, наверное, собирать релизы, да? Возможно. Опять же, это зависит от того, какой у вас способ работы. Вам, вероятнее всего, на 100% понадобится собирать каждый коммит в мастер. Здесь, собственно, и работает CI. И, конечно, вам наверняка придется какие-то из этих версий собирать на другие среды. Здесь есть некоторые различия, потому что, в отличие от того же GitFlow, здесь нужны какие-то определенные условия, при которых мастер коммит пойдет дальше. По интересного, да, если мы взглянем на философию GitFlow, то очень легко, в принципе, догадаться, что она сама по себе нарушает полностью принцип Continuous Integration, хотя бы потому, что интеграция в main у нас происходит очень долго, плюс сама концепция разработки здесь часто вырождается в то, что фичи-ветки достаточно долгие. И несмотря на то, что develop у нас, грубо говоря, обновляется часто,
разработчики склонны считать его грязным настолько сильно, что он может прям содержать очень нерабочий код. В то время как Trunk-Based Development в этом плане ближе к истокам, наверное, поэтому люди, которые сидят в этом стане, они ближе к Agile, Kanban, к sprint-программингу и такое. Как управлять релизами? Здесь, собственно, происходит переход от веток к самим циклам. И я сейчас буду вам показывать большие страшные диаграммы. Но для начала давайте разберем, когда же у нас все это происходит. Есть вещи, связанные с разработкой фичей. Это, в первую очередь, всякие мержи. Это непосредственно второе, это сборки dev-ветки или development, связанные с development средой. Конечно же, тестирование и прод. Выход в продакшн, доставка туда. Как правило, со средами, связанными как dev, stage и prod, естественно, не обязательно, что они так называются. И у фичи ветки, соответственно, никакой среды нет. Они исполняются в виртуальной среде, поднимаются там в докерах образы, базы и все такое, тесты крутятся, и никуда это дальше не деплоится. Что у нас с фичи и девом? Если же по GitFlow смотреть, то вот у меня была такая диаграмма, это первая ее часть, первая треть. Для GitFlow, когда у нас merge request создается на merge request у нас создается билд, он фактически что-то там билдит и никуда дальше не идет, да? А вот при мерже у нас идет, соответственно, только CI, и образ, создавшийся, кладется в temporary папочку, потому что зачем нам это все дело держать куда-то? У разработчиков могут быть довольно много этих версий и деплоится. В моем случае я предлагаю сразу рассматривать микросервисную архитектуру, потому что она наиболее интересна с точки зрения CI/CD, у нее свои особенности. Вот. Интересно то, что реакция на эти сборки, что dev, что релиз, они одинаковые, достаточно симметричные. Вот. Только уходят они либо на dev, либо на stage. То есть релизная ветка, она уходит на stage. Вот. А с Trunk-Based Development все немножко иначе. Конечно, здесь может показаться, что похоже, да, потому что на merge request фичи ветки в мастер у нас все то же самое, вот только билд на стейдже здесь нет. Потому что, почему, наверное, смотрим дальше, потому что вот здесь происходит немножко более активная позиция команды, а именно тестирования. Но при этом CI проходит, да, у нас есть какой-то образ, и он уже складывается не в temporary директорию, да, как здесь, которая чистится, а она уже складывается вполне себе такую конкретную релизную веточку. То есть мы здесь прям CI конкретно делаем. Только здесь фишка в том, что начинается она по тегу. В отличие от обычной сборки, мы не говорим какую. Если команда разработки считает, что версия достаточно стабильна, тег, триггер, пошли собирать. С QA. У нас, в принципе, есть несколько деплойментов, да? Они происходят в разное время. QA начинает тестировать. Помним, что здесь уже все задеплоено, QA ничем не управляет, начинается тестирование, закрываем релизную ветку, dev коммитится, уходит это в релиз, точно так же идет сборка. А то, что пошло в мастер, триггерит билд. И это вот только сейчас уходит в настоящую релизную папочку. Одновременно с этим, когда заканчивается демо-сессия, и мы все получили у нас хорошо, есть добро от продукт-оунера, мы собираем интересную штуку под названием Snapshot Manifest. Я о ней расскажу чуть позже. Почему этот артефакт нужен и какую он роль несет. В Trunk-Based Development все чуть-чуть иначе. Здесь QA решает, что нам бы задеплоить версию, и выбирает версию, которую хочется не задеплоить. Все остальные точно так же проходят. Дальше у нас идет тестирование.
Тестирование заканчивается, и окончание тестирования, кстати, здесь демо отсутствует, вот прикол. Но оно тут тоже здесь, допустим, есть. Триггерит создание манифеста. Напомню, что релиз у нас уже здесь существует, и все, что у нас здесь лежит, оно уже собрано. Поэтому ничего второй раз собирать и куда-то укладывать не надо. Вот такие небольшие различия есть. С delivery все просто, оно одинаковое. Когда продукт оунер или другой engineering менеджер решает, что требуется уже выходить в прод, мы делаем сборку. И сборка здесь происходит немножко интереснее. Деплоим мы не микросервисы, а мы деплоим snapshot манифест. Конечно, можно деплоить микросервисы отдельно, но дело в том, что тестировали мы ведь особую сборку. Нет, тема не отсутствует. Тема присутствует, просто диаграмма такая. Вот. На самом деле вполне себе можно в канбане делать демо. Другое дело, что это нерегулярное событие. Вот. А то получить обратную связь. В конце концов, можно делать демо в каждом случае при релизе, если мы работаем крупными фичами. И канбан строится по концепции постановки проблемы, нежели задачи. Да? То есть, грубо говоря, я как кто-то там хочу сделать что-нибудь, да? А вот уже как мы это делаем, это решает команда, и тогда обычно задачи становятся большими, и команда берет и реализует эту задачу крупненькую и показывает, как она решила. Вот. Нет, это не Scrum. В Scrum точно так же можно использовать задачи. Если вы посмотрите Scrum Guide, у него нету понятия user story, там product backlog item. Вот. Ну, не суть. Короче, это мы немножко в другую сторону уходим. Вот. Deployment у нас здесь идет того набора микросервисов, которые мы оттестировали. Это довольно интересный ход вперед, потому что до этого я видел концепцию, что между стабилизацией микросервиса и стабилизацией всей сборки есть дополнительный этап, то есть мы можем оттестировать отдельный микросервис в стабильной среде других микросервисов, а потом уже его промоутить куда-нибудь. Здесь в этом случае существует дополнительный этап тестирования, end-to-end или еще какой-нибудь смог-тестирования. Но я предложил в этой концепции после демо всегда тестировать, результат тестирования выражать вот в этой штуковине и деплоить ее. А что это такое? Ну нет, давайте сначала по-другому говорим. Собственно, в чем разница? Дело в том, что в GitFlow у нас более-менее симметричные пайплайны. Здесь можете все скопировать. Одни оперируют ветками и готовятся к релизному бранчу, в то время как в Trunk-Base у нас один пайплайн в dev, в stage другой, оперирует больше тегами. Теги, напомню, это те же ветки, только без возможности делать цепочки. Гиту на самом деле пофиг. И как и head любой ветки, это всего лишь git root, который держит. Вы можете это всегда проверить, если вы дропнете ветку, но у вас в этой веточке будет тег, то она дропнется ровно до тега. По GitFlow у нас QA не принимает никакого участия. В Trunk-Based Development, то, что мы делали, мы давали возможность QA выбирать ту версию с того тега, который они хотят потестировать. Соответственно, в каждой версии было понятно, какой функционал сделан. Они переключались между ними и тестировали. Там готово одно, тут готово другое. Собственно, что такое snapshot манифест? Очень хорошо иметь, несмотря на то, что как бы мы отдельно все деплоимся и вообще такая независимость всего процесса, нам никто в микросервисной архитектуре не говорил, каким образом должны проходить тестирование процессов, потому что если у вас тестирование приложения независимо от микросервисов, то у вас, скорее всего, не микросервисная архитектура, так называемые, SCM, или, короче, есть такой другой подход, когда у нас каждая отдельная система, она имеет свой бэк, фронт и базу. Вот там вы можете тестировать отдельно. А все-таки микросервисы, они очень часто имеют общего клиента, даже если этот клиент по микрофронтендам построен,
вряд ли вы сможете найти 100% такие флоу, которые вот только в одном поведении только один микросервис затрагивает. Это хорошо, что есть это затрагивает так, но у них нету такого прямо один к одному связки клиентской части и бэковой. Поэтому вы все-таки тестируете общую сборку, и я бы предложил здесь именно дать сборщик артефакт, вот такой вот snapshot манифест. Ну, что он из себя представляет? Какая-то версия, допустим, да, можно назвать ее не 2026, а можно назвать там primary, там, мажорно-минорный, там, какой-нибудь билд, да. Описать сервисы, какие у нас сервисы есть, какие у них версии, какие у них имиджи есть, потому что мы же все задеплоили, тестировали этот конкретный набор и вывели его на демо в конкретный момент. Точно знаем, что все стабильно. Чексумма на всякий случай. Случай мы обязательно обсудим чуть дальше в security части. Все. Ничего сверхъестественного. Это не какой-то формат, это не специальная вещь, которая кем-то специально понимается. Этот файл, по сути, содержит просто указания. Вот это все вместе нужно деплоить. Но если вы видите, что при деплойменте у вас один из микросервисов, он ту же самую версию содержит, ну, значит, вы его оставляете как есть. Все остальные, те, которых версия отличается, они меняются. В этом случае вы можете откатывать, накатывать, делать все остальное добро тем же самым макаром, что это делалось бы по отдельности. Зато здесь точно знаете вы, какая версия есть. Где это очень хорошо помогает. Есть по какой-то причине, в нашем примере, да, клиент, профайл сервис был показан, но продукт оунер решил его не деплоить. Ну, по причине того, что там, допустим, подождем, пока не будем выводить дальше. Дождались других микросервисов, да? Да, может, скорее всего. Другое дело, что здесь я рассматриваю снапшот манифест как артефакт всей сборки. Да? Вот. Допустим, мы ждем, когда client-product сервис у нас тоже обновится. После того, как мы сделали демку client-product сервиса, у нас тоже собрался снапшот манифест, и мы их проапдейтили. После чего, естественно, у нас будут выходить в прод сразу два. Операционная модель. Мы разобрали основную идею того, когда там триггеры, какие у нас релизы, какие у нас артефакты, но давайте теперь окунемся больше в техническую часть, физическую, самого CI/CD процесса. Многие люди читают CI/CD как аббревиатуру из 4 букв, хотя на самом деле, как я вначале говорил, это две вещи разные. И если помните на тех диаграммах, которые я показывал, я даже там их разделяю. Если копнуть еще глубже, то вообще у них исполнение совершенно по-разному выглядит, несмотря на то, что и то, и другое это пайплайн. Давайте на Continuous Integration. Ну, в первую очередь, как бы в основном мы видим вот так. У нас есть какая-то репа, у нас есть раннеры, у нас есть триггер, туда идет код, мы его, значит, задеплоили, точнее, как-то прогнали, всякие линтеры и так далее пошли. Ну да, реагируем на разные фичи, dev, релиз, мастер, девелопер что-то там коммитит, все происходит. Да, у нас есть различные моменты, когда это делается, либо там merge request, либо post-merge, когда мы уже сделали его. При этом пайплайны все отличаются, очевидно, потому что, например, если мы хотим, например, сделать quality gate мягким, например, по количеству тестов покрытия, есть одна небольшая хитрость. Если же вы сделаете, например, жесткую проверку на процент покрытия кода, у вас сразу возникает очень неприятный момент, который все почему-то думают, что это окей. Момент такой, что каждый merge request, который хочет прийти в dev, обязан иметь покрытие тестами. В чем проблема? Проблема в том, что такой подход конфликтует с best practices pull request'ов, такими как атомарные коммиты, и также принципом continuous integration. Принцип continuous integration вам не говорил, что вы обязаны покрыть код тестами. Ни разу. Он говорит обратно, что ваш код должен попасть как можно быстрее.
Это часто приводит к тому, что вы можете распределить задачу между кучей разработчиков и стараться экспериментировать и находить решения, и потом его покрывать тестом. Да, вы можете пойти в trend-based development, да, test-driven development, и сначала написать тест. Но это также значит, что вы сначала напишите тесты непонятные, и дальше будете туда ставить код. Никто не говорит, что тот, который код вы написали, что весь тот код, который вы написали, он будет интегрирован в тест. Хорошо, если будет. Но мы же говорим про команды, не принадлежащие фангу. Это такой вопрос, потому что люди, которые работают с нами, это не идеальные разработчики, у которых все сложилось. Мы работаем с обычными людьми, не с супергероями, которые попали в эту замечательную пятерку, вот, где все работает хорошо. А у нас все работает так, как получается. Поэтому мало ли что, хотите, можете quality gate на тесты поставить на конец релизной ветки или на отведение релизной ветки. У вас все свалится, потому что тестов недостаточно. А dev пусть будет пока временно, например, меньше. Сюда же отходят различные дополнительные тесты, которые, например, performance. Зачем вам гонять их каждый раз? Вы можете гонять их под конец релизной ветки точно так же. Что нам еще здесь не хватает? Нам не хватает локального репозитория, который мы можем себе скачивать, всякие разные штучки. У нас же еще есть собственные библиотеки, которые мы туда хотим класть. Да? А еще у нас должна быть своя часть, куда мы кладем все. Бэкэнд подписанный, фронтенд, все бандлы, манифест и так далее. Сборочки мобильные и снапшот манифест файл. Это тоже артефакт же. Мы все должны это класть, и вот по-хорошему в инфре лучше эти штуки разделять, потому что если первая хранит external библиотеки, и она доступна для, скажем так, записи извне и менеджерится какими-то людьми, которые вот туда вот кладут библиотечки внешние, да, а может быть здесь настроено скачивание, да, то здесь вещь должна быть абсолютно закрытая, максимально запечатанная всем, чем только можно, и проверяемая. Да, это можно использовать как руководство к действию, либо поругать меня, и я тогда, возможно, улучшу эту диаграмму, и через полгодика выйдет новая версия этого прекрасного доклада. Что с Continuous Delivery? Она отдельно идет. Я помню, был несколько раз у меня разговор о том, почему же нужно это тело отделять. Дело в том, что эта штуковина, она ничего не собирает, она берет вот эти вот защищенные, проверенные артефакты и деплоит. Сюда также идет взаимодействие с EAC-репозиторием, EAC. У нас здесь же идет работа с секретами. В моем случае это был Vault, который туда DevOps складывали секретики. Это все через кубернетовские секреты шло в runtime. Вот. Соответственно, триггер у нас был либо Product Owner для прода, да, либо триггер внешний по процессам CI. Естественно, какая-то observability часть была, потому что нам все-таки надо все это дело смотреть и реагировать. Что здесь интересно? Вот эта вот штука CD-шная, она настолько сильно изолирована и закрыта, что мне пришлось несколько раз разработчикам объяснять, что никакие доступы к Argo CD у вас не должны быть. Вот максимум, что сюда посмотрите, пожалуйста, здесь у вас быть не должно очень сильно, потому что этот компонент, он самый опасный из всех. Почему? Спойлеры. Будем смотреть об этом чуть дальше в разделе про security. Argo CD. Почему не GitLab Runner? Дело в том, что он находится внутри кубера, и
если это был бы GitLab раннер, то он внешний. Ему требовалось бы выдавать права, а это очень плохо. Это значит, что кто-то к нам снаружи, с Кубера, ему открыты ворота. Чтобы избежать этого, лучше пользоваться Argo CD внутри, чтобы он пулил из репы, чтобы он брал все, что нужно из репозиториев артефактов, вместо того, чтобы делать пуш снаружи. Это один из таких небольших моментов, который показывает, как у нас отличается доступность нашего главного уязвимого узла непосредственно кластера исполняемого. Вот и мы подошли к этой замечательной части, по которой мне задавали вопрос. Берегитесь. Здесь, в принципе, очень много всего понятного, но почему-то люди не применяют эти принципы для сборки. CI/CD – это еще одна поверхность атаки. Поверхность атаки – это термин из информационной безопасности. Под ней понимается любой компонент, элемент, что угодно, который можно поломать. И мы знаем, что там, допустим, API, gateway, сервисы, база данных, снапшоты или что-то еще является поверхностью атаки, да? Но CI/CD – это не менее уязвимая вещь, потому что здесь работают люди, здесь работают компоненты часто, мы можем даже встретить third-party какие-то системы, да? Наверняка кто-то из вас пользовался Cloud с Sonar, например, то есть вы видите, да, у нас идет внешняя интеграция. Представьте себе, если вас кто-то перехватил, вы идете на настоящий Cloud с SonarQube. И ваш код утекает наружу. Все. Дальше можно вас очень хорошо вычислять, где у вас слабые места. Ну, давайте посмотрим, что из себя представляет поверхность атаки CI/CD. Она на самом деле не такая простая. Я беру в качестве примера то решение, которое было у меня. Это в Кубере, да, с Argo CD. Но предположим, что здесь это просто deployment engine. У нас есть куча разных репозиториев, у нас есть оркестраторы, есть раннеры. Что интересно, да, вот и внешние интеграции, понятно, здесь вот поставщики dependency, если вдруг вы, разработчик, задавались вопросом, нафига вам локальный Maven, вот зачем, чтобы вот эту вещь закрыть. А иначе будут вас атаковать и еще и тут. Плюс у вас контроля больше над ним. Права, конечно же, да. У вас точно так же могут, например, ломать через логи, потому что взламывая логи, злоумышленник может получить больше информации, да. Ну и понятно, да, если куда-то где-то что-то влезли, всегда это пойдет вот в эту часть. Да, она не защищена, потому что вот этот вот товарищ, который даже рядом лежит, который забирает вот отсюда артефакты, он может получить и передать сюда что-нибудь вредоносное. Что именно он может передать? Угрозы бывают вообще такие известные, стандартные, и при этом почему-то не учитывались раньше. Мы можем просто поменять код неавторизованно. Каким образом? Ну, по тем же самым причинам, какие это в обычном софте есть. Просто взломали доступ к коду, получили, произошел identity theft у этого у разработчика. Фишингом вытащили, да, неавторизованно поменяли код в инфраструктуре из кода, якорь, истории, все. Ну, собственно, секреты сперли, да. Мы увеличили свои эти привилегии тоже. Сделали код, который будет исполняться вредоносный, лазить куда-нибудь снаружи, компоненты интегрировать плохие. Изменение артефактов. Мы можем не обязательно непосредственно менять код, можно просто попробовать взломать репозиторий, и там уже подменить сами файлы. Артефакт будет выглядеть так же, он будет вести себя так же, только будет содержать что-нибудь плохое. Dependency abuse – это как раз связано с внешними зависимостями, они тоже могут быть подвержены атаке. Неавторизованный деплоймент, да, как ни странно, если у вас есть доступ к CD-шке, этот CD может строить вам веселуху. Ну и, конечно же, любые попытки скрыть свои собственные следы в логе также являются одним из вариантов угроз. И, как вы понимаете, это такая матрица. Для каждого
из вариантов угроз может бить по разным компонентам. В том числе там, по внешнему хранилищу. Да, мы понимаем, что этот риск вообще не под нашим контролем, но на самом деле сделать очень тихую атаку, которая заключается в темперинге, изменении артефактов во внешнем репозитории, вообще не составляет никакого труда. Точнее, представить себе это можно, хотя, честно говоря, если бы меня спросили об этом год 4 назад, я бы, конечно, сказал, ну, что-то странное вы говорите, тут же все проверено. Вот. На самом деле нет. Чего у нас дальше-то? Сценарий. Так как, в принципе, очень много разных вариантов, давайте просто посмотрим на вариант. Когда мы получили доступ неавторизованный к CI/CD раннерам. Почему мы можем это сделать? Почему такое может случиться? Да потому что злоумышленник получил, например, креды бывшего DevOps может быть бывший, вы его там не удалили из своей компании, а у него есть все доступы. А ваши машинки, они ранятся, например, в каком-нибудь облаке, которые не под VPN, а там зашел, если знаешь URL, и вперед у вас все уже есть. Доступ к раннерам прошел, все, у вас на продакшене или на каком-нибудь стейдже что-нибудь в environment крутится то, что не нужно. Может быть интереснее, если вы в source залезли, да, можно закоммитить что-нибудь такое, а этот коммит, соответственно, содержит вредоносный код. Он, например, отсылает какие-нибудь небольшие логи в внешнюю среду. Также пошло все это в деплоймент, и бац, крутится на вашем продакшене уже что-то не то, что вам нужно. Как я говорил, у вас может быть библиотека попасть в Maven Central не та. То есть это тихонечко все делается. Да, они там все это дело сканируют, но если эта атака вызвана другими такими какими-то нестандартными ситуациями, там нужно, например, попробовать дизастер какой-нибудь вызвать на Maven там, через восстановление снапшотов, установить что-то не то. Короче, вариантов туда попасть много, они, конечно, очень маловероятны, такое существует. Подтянули эту плохую зависимость сюда, да, не проверили ее, что она оттуда, откуда надо. Пошло, опять же, дальше. А вот здесь, если у вас в инфраструктуре за код залезли, то у вас вирусяки и плохие программы полезли прям сразу же в ваш продакшн массово, могут залезть вообще в любое место, скомпрометирована будет вся среда. Поэтому этот репозиторий самый страшный для атак. Ну и самое клевое, когда у вас кто-то пробрался и вашу модель доступ, вашу policy изменил без вашего желания. Может быть, он просто зашел в среду и смог добраться именно до файлов. Защититься, конечно, от этого можно. Если у вас policy as a code, любой as a code можно тестировать. Собственно, что можно делать, чтобы от этого защититься? Ну, во-первых, конечно же, list privilege здесь очень важно, потому что, вот, например, тот же самый CD ничего не может писать в репозитории, а господи, CI-ка может только писать. Вот, и читает она там тоже только из ограниченного числа. Конечно же, нужно защищать сам flow, чтобы не было доступа к нему никакого снаружи. Изолировать различные пайплайны друг от друга, там CI от CD или же это фича в prod dev. Обязательно нужно защищать все креды и секреты. Это с Vault, CMS, KMS и это, господи, Secret Manager. Очень интересная штука, мне нравится, это проверка самих артефактов, чтобы у нас точно все, что вы собрали, все, что вы имели снаружи, чтобы их можно было подписать. Там не очевидно было, но, короче, CI-ка подписывает эти артефакты все, а CD-шка сверяет. И мы тогда никогда не задеплоим, ну, точнее, вероятность снижается, да? Мы не задеплоим то, что не верифицировано. Вот.
Мы, конечно же, обязательно смотрим во всякие логи, реагируем на алерты и так далее. Конечно, очевидно, это редко кто делает, но надо делать. Про выкладку. Это часть, связанная с delivery. Тут мы, в принципе, как будем касаться достаточно известных вещей. Ничего тут сейчас я вам не скажу. Я же, когда это делал, я задавал себе вопросы. То есть для меня, как архитектора, важнее не методы, а то, как их выбрать. Ну и для меня были следующие вопросы, самыми важными, которые мне позволяли выбрать один из 3 стандартных подходов. Какой у нас даунтайм? Да? Потому что за короткий даунтайм надо платить. Могут ли работать версии одновременно? Это вообще супер страшный вопрос, особенно для архитектора, потому что, особенно в микросервисах, монолиты, как правило, типа нет, нельзя, потому что там и схемы несовместимы, и API, хотя тоже можно все сделать. А вот если 2 микросервиса работают одновременно над схемой, некоторые могут работать, некоторые нет. Насколько мы должны уметь откатываться, да, потому что не все решения требуют быстрого отката. Какие у нас вообще, в принципе, инструменты на observability, health-чеки и так далее? Это критически важно влияет на канаречный деплоймент. Вот, если у нас этого нет, то будет довольно тяжело. Конечно, бюджет, потому что если мы готовы экономить на инфраструктуре, то, наверное, тот же самый Green-Blue у нас не подойдет. И, конечно же, где у нас риск? В какой части? Может быть, нам нужно больше времени на тестирование или что-то еще, поэтому мы готовимся и смотрим какие-то драйраны и так далее. Может быть, как раз канаречный здесь сработает лучше. Собственно, 3 стандартных. Мы, конечно, All at Once не рассматриваем, потому что он немножко устарел. Вот. Rolling Update практичный, дешевый, простой, также просто ломается, как все остальное. Ничего у вас здесь хорошего не будет, например, нету быстрого отката, и у вас не будет быстрого переключения, у вас не будет даунтайма, с другой стороны, вам придется жить с 2 версиями запущенными. Возможно, какие-то сервисы будут недоступны. Да? С Blue-Green деплойментом, если вдруг кто не знал, это вариант, когда у вас есть фактически 2 параллельных инфраструктуры, и идет переключение. Единственное, что мне в нем всегда смущало, это переключение базы данных, потому что там есть еще момент, когда базу нужно патчить, прогонять все эти SQL-ки миграционные. И в этот момент у вас как бы нужно все-таки стопать работу. Вот это мне всегда вызывало самые большие вопросы в этом варианте. Ну и канаречный деплоймент тоже штука, которая заставляет вам одновременно на базе жить 2 версии. И она нужна не всем. Это часто B2C-шные приложения. И знаете почему? Так очень классно это всегда работает. Нам очень сильно рекламировали в свое время этот канаречный деплоймент. Но оказалось, что он нужен только тем компаниям, которые пришли к успеху. То есть у которых массовый пользователь, и им нужно очень внимательно подходить к тому, как они меняют свой интерфейс и смотрят на него. Далеко не всем решениям требуется реально идти в свою аудиторию и смотреть, как. Вот у меня тут до записи спрашивали, что там, как. Был ли опыт там с казино каким-нибудь, да? Ну вот там, наверное, почти наверняка. Банковское приложение тоже. Почему? Потому что зона, допустим, гостевая, банковское приложение – это ваше начало на воронку продаж. И то, как быстро пользователь, получив приложение, пойдет и заведет какой-нибудь продукт в приложении, там, карточку откроет, счет, депозит, это ваш хлеб. Поэтому там, допустим, канаречная имеет смысл. С другой стороны, возможно, там не совсем деплоймент, возможно, там игра с конфигурациями, но так или иначе.
Такие вот стратегии основные. Вроде бы у нас больше ничего такого специфического не придумали. Пишите в чат, пишите в комментарии, пожалуйста, если вы не согласны. Если у вас есть свои варианты. Миграция базы. Ну, нельзя пройти мимо этой штуки, потому что CI и CT – это обычно про запускаемые сервисы, а баз данных у нас как-то обычно обижают. Есть стандартный режим, когда мы автоматически апдейтим базу во время пайплайнов. Здесь цель понятная, continuous integration, все такое, чтобы все быстрее работало. Риски большие, но скорее так, высокие риски в плане probability, да, а severity небольшой, потому что у нас blast radius, он касается исключительно девелопмента, в то время как продакшн такой недопустим. Для продакшена нужно делать контролируемый сценарий, когда у нас это все проходит только специальные аппрувы. Это опять же, если вы достаточно зрелая компания и у вас есть такие workflow, плейбуки на апгрейд, вот это все дела, вы себе тоже прописали, то тогда да. Стоит это делать так. Я видел людей отчаянных, которые запускали Liquid Base всегда в базовом режиме, даже не автоматическом вот этом, да, они его ставили на запуск приложения. Этим людям очень тяжело запускать приложение, то есть они на старте прямо умирают. При апгрейде в продакшене там происходит просто кошмар. Вот. Поэтому здесь именно стоит выносить это отдельно, не из запуска, и более того, лучше какой-то approval gate делать. Кроме того, это как раз-таки полинатуралируемый процесс, вы можете и откатить, и накатить, и поправить, все это у вас будет. Откат является неотъемлемой частью, конечно же, любой выкладки. Потому что нам нужно задать для себя сначала вопрос. Ну, как всегда, без вопросов нельзя выбрать решение. Что для нас откат? Да, потому что не всегда, допустим, мы можем сказать, что мы, допустим, откатываем базу, не откатываем базу. Может, какие-то сервисы откатятся, другие нет. Может быть, у нас, кроме баз данных, есть и множество других компонентов, которые также апгрейдятся, но нам, в принципе, не является это критичным. Вот. Здесь это обязательно все нужно спросить. Какие сигналы, да, что происходит? Потому что в наше время автоматизация – это все. А если не автоматизировать rollback, то его надо автоматизировать, наверное, с каких-то сигналов, с алертов или еще чего-то. Можно, конечно, всегда сидеть, смотреть в логи, как оно там работает, и роллбэчить, если нет. Но никому, наверное, уже в наше время не хочется это делать. Да, конечно, здесь могут быть варианты гибридные, вручную, но понимать, кто это делает, тоже стоит. Это зависит от того, какая у вас команда, какие-то ресурсы и так далее, организационная структура. И как бы вот расширяя первый вопрос, да, надо понимать, что мы не отменяем, потому что могут быть мажорные какие-то изменения в базе данных, могут быть минорные, могут быть такие отчаянные попытки что-то поменять. Вот rollback не все должен менять, не все должен откатывать. Да, собственно, ответив на эти вопросы, мы можем выбрать стратегию, ее прописать. Каких-то прям четких, единственных вариантов, как с самим deployment strategy, здесь, наверное, нет. Просто это должна быть инструкция. Есть такое замечательное слово playbook. Вот его тут как раз надо писать. Что делать? Либо писать скрипты, соответственно, если это автоматическое. Бонус. Что не пошло? Потому что любая методология, она очень прекрасна на бумаге, линейная и так далее, но есть вещи, которые не помещаются в основном повествовании. Что стоит еще писать? В этом документе можно много чего писать на самом деле, но я вот сейчас перечислю отдельные пункты, которые стоит упомянуть. Конечно же, правила именования. Есть много вариантов, и это, как всегда, религиозные войны о том, как надо правильно именовать. Выберите свой вариант. Да? По номеру года, месяца, мажор, минор. У меня очень часто там
нравилось смотреть на вытянутые лица девопсов или разработчиков, которые видели в третьем числе, там, build number, например, автоматически генерированный CI. То есть это все лучше сразу выставлять, потому что там уникальность версии и ее идентификатор – это ключевая вещь. Естественно, стоит прописать различия для бэка, потому что те диаграммы, которые вы видели там, это все-таки бэкэнд, потому что он более-менее понятный, он крутится где-то, но у нас крутиться может не только бэкэнд, но еще и фронт, и мобилка. И мобилка, естественно, там какой-нибудь Harmony OS 5, если вы вдруг сталкивались, да, он там по-своему деплоится, iOS совсем не так, как Android, ну и так далее. Вот, то есть это все тоже стоит учитывать и прописывать, особенно если у вас в приложении не выкладываются какие-то стандартные места. Вот, или, например, это микрофронтенд. В одном из проектов у нас был микрофронтенд, который выкладывался вообще в другое место, и там, грубо говоря, много-много разных вендоров, каждый из вендоров делал свою часть микрофронтенда, а заказчик, его команда, она делала shell, и у нас там были всякие приколы, там, как правильно тестировать с авторизацией, потому что авторизационный модуль, естественно, отдельно. Как у нас там все эти API гитвы защищались и так далее и тому подобное. То есть здесь все может быть очень-очень сложно. Конечно же, лучше выписать все пайплайны, описать, какие у них есть свойства, просто чтобы был реестр и было все понятно. А то мало ли что-то кто-нибудь забудет. Очень хорошо упомянуть различные дополнительные проверки. Supply Chain Assessment – это, короче, новая штука. Она как раз-таки проверяет то, что у вас все зависимости, они те, за кого себя выдают. Защитит вас от таких зловредного кода, который был кем-то там заинжектирован. Конечно, стоит самим еще что-то проверять. Например, вот это то, что я говорил на уровне CD, проверять его подписанность. Как управлять секретами, да, потому что это можно реально делать очень по-разному. Выберите свой вариант, пропишите, чтобы это было сразу четко всем понятно. Потому что, DevOps может делать что угодно, а архитектор тот, человек, который за него потом. Оп. И наблюдаемость CI/CD – это артефакты, не связанные непосредственно с CI/CD, но связка туда должна быть. А то потом будут вопросы: дайте мне, пожалуйста, доступ к Argo CD, я хочу логи посмотреть. Нет, вы посмотрите логи в Grafana, вы посмотрите логи где-нибудь в CloudWatch и так далее. То есть стоит это дело тоже прописать, потому что, давайте честно, надо писать ADR от начала до конца, потому что иначе ADR, как меня тут спрашивали, исполнять не будут. Так что просто подумайте, кто будет это дело читать, и задайте себе вопросы, а что им еще понадобится, чтобы сделать свою работу. Спасибо вам большое. А какие еще темы у нас есть? Конечно же, сегодня мы посмотрели тему с CI/CD. Есть много других разных тем, часть из которых мы здесь уже видели, часть из которых с удовольствием расскажу вам. И есть еще много других тем. Скоро этот слайд у меня лопнет от того, что можно рассказать. В общем, пишите. Пишите на платформу, пишите в комментариях, чего бы вы хотели услышать. И мы обязательно подготовимся. А пока вы думаете над вопросами, вот вам шпаргалка с ключевыми тезисами сегодняшнего доклада. Можете врываться с вопросами или писать их в чат. Что вы думаете, я посмотрю, что там мне задавали. Угу. Вот. С чего начать внедрение CI/CD? Знаете, короче, CI/CD всегда это такая вещь долгая, она там типа строится порядка там 1,5-2 месяцев, может быть даже до 3 месяцев доходит, в зависимости от того, где вы сидите в клауде on-prem. On-prem это еще вообще может быть долго. Я помню, у нас CI/CD для Oracle Cloud Infrastructure тоже был достаточно долгим, потому что мы там видеохостинг делали. Короче, то есть это очень сложная штука. Начинать надо, конечно, с автоматической сборки версий, то есть CI. Сделайте у себя вот эту часть для дева,
и будет вам счастье, потому что надо хотя бы, чтобы тесты гнались, да. Лучше сделать так, чтобы у вас хотя бы просто тупо тесты собирались, а дальше делайте deployment в dev. После deployment в dev обычно там смотрится... Сейчас, я увидел вопрос, да, точнее комментарий. После deployment в dev лучше заняться такой вот санацией и строительством нексусов, всех этих, господи, репозиториев, registry, артефакторе. Потому что если у вас хорошая разработка, то у вас, скорее всего, будут там и внутренние библиотеки, и микросервисы какие-то. И вы, наверное, хотите себе затащить dependency, чтобы тоже их можно было сканить. Подпись стоит на этом этапе сделать, но можно и отложить подписание, чтобы можно было верифицировать. Параллельно можно заниматься строительством стейджа. Но строительством стейджа стоит заниматься только тогда, когда вы уже в Terraform или в чем-нибудь еще сделали образ вашего dev-окружения. Архитектор параллельно с этим, естественно, описывает архитектуру dev-стейджа, но, естественно, стоит заранее закладываться, в чем там в продакшене, какие есть отличия, чтобы инфраструктура была более-менее стандартизирована. Как только у вас стейдж задеплоен и все триггеры есть, можно дальше смотреть в сторону различных дополнительных тестов типа supply chain, Sonar для SAST, может быть, дополнительные какие-то инструменты для dynamic security тестинга, что-то такое. То есть это туда лучше идти. Ну и последний, конечно, deployment production, он обычно связан с тем, что у вас появляются очень дорогие компоненты, и вы их деплоите только перед непосредственным выходом в эксплуатацию. Есть, конечно, всякие приколы из серии там pre-production, UAT, есть другие environment, типа demo-environment, куда, допустим, если у вас платформа или что-то такое, специально деплоятся версии для того, чтобы демонстрировать новым потенциальным клиентам вашей платформы. То есть если у вас, например, тот же демо есть, то это чаще всего завязано на релизный цикл, поэтому DevOps получает задачу сделать эту штуку как можно быстрее, а там к архитектору приходят всякие разные вопросы из серии, а как сделать вам фактически production-ready demo-environment защищенным, да? А еще там такое бывает, что им пользуются уже реальные пользователи, они настоящие программисты, поэтому его надо защищать. Вот. Ну, это фактически я вам все рассказал на этот вопрос. Я надеюсь, ответ был получен. Как автоматизировать соблюдение EDR? Автоматизировать нельзя, потому что нельзя автоматизировать людей. Что можно сделать? Ну, EDR – это все-таки спецификация. У нас в проектах, в которых я обычно участвую, у нас, когда задача ставится команде разработки, там обязательно есть связь, связанная с функциональными требованиями, и EDR, который их сопровождает. То есть, по сути, разработчики получают 3 артефакта. Это спека, это дизайны и EDR от архитектора. Ну, или надпись, что ничего там делать не надо. Вот. Если же это EDR касается технических вещей, то, наверное, все-таки это входная постановочная задача для DevOps. Вот, поэтому, ну, не исполнять их нельзя, если вы их поставили для исполнения. Вот. Другое дело, что вам придется трекать, что из него было выполнено, а что нет, и какие хвосты, какие изменения вы вносили, но это уже отдельная вещь. Так, у меня еще был вопрос, как адаптировать AI-инструмент. Это немножко отдельная вещь, давайте я в конце про нее отвечу. В докладе не упоминались темплейты для CI/CD. Почему не упоминались? Потому что пайплайны строения – это в сторону infrastructure as a code, и когда у вас он один, то вам темплейт не нужен. Если у нас микросервисы, как у меня, диаграмм, то вам обязательно это надо, потому что нельзя писать отдельные, нельзя писать темплейт, нельзя писать пайплайны каждый раз с руки. А иначе вы ошибетесь где-нибудь, и будет все плохо.
Обязательно это все нужно дело брать из темплейтов и автоматизировать их создание, а иначе будет плохо. Да, я это не описал, у меня в ADR этого не было, но я обязательно подумаю, как это лучше сделать. Как вы определяете наиболее критическую область? То есть, например, до некоторого времени никто не знал, что что-нибудь, шейхулут, да, прекрасно, может оказаться dependency, а ломать уже на этапе билда. Как это предугадать? Вообще, предугадать это довольно сложно, если не запускать какие-то драй-раны. Для этого, кстати говоря, и существуют всякие там green blue deployment или же канаречные. У нас, например, была библиотечка на iOS Markdown, которая работала в девелопе, но не работала на билде. В эмуляторах она, по-моему, даже работала, а на реальном устройстве ломалась, и мы узнали только на реальном устройстве. То есть ответ – стараться приводить среду исполнения тестирования наиболее близко к эксплуатации. Это ключевой момент. Если что, за примером ходить далеко не надо. Если кто работал в Java, есть такая классная библиотека H2 для тестирования, для того, чтобы иметь базу данных in-memory. Так вот, прикол в том, что у H2 SQL, он отличается от SQL Postgres'ного, и он ведет себя совсем не так. И далеко не все нужно на H2 потестировать, и иногда он ведет себя иначе, не так, как реальная база данных. То есть просто нужно делать наиболее близкие к реальной среде исполнения. Предугадать это нельзя. Просто нужно именно сделать такую меру, как прогон на реальной среде. Так, есть еще какие-то вопросы? Если нет, то я на фановый вопрос отвечу про инструмент инструмент процессинга. Там спрашивали про специфический проект, в котором у нас очень много хранимок. Честно, всегда можно запускать такого ассистента для попытки анализировать непосредственно эти хранимки, чтобы составить по ним какой-то репозиторий, какую-то базу знаний, да. Если его периодически выгружать и хранимки куда-нибудь в Knowledge Base ставить, обучать, если у вас хотите прям совсем заморочиться, да, либо же стараться именно выгружать его в какой-нибудь там соответствующий с кодированием Copilot или что-нибудь такое. Для тестировщика, соответственно, все хранимки можно анализировать на ветвление, комбинировать, делать из них тестовые сценарии. Для аналитика делать реверс-инжиниринг требований, потому что, описывать самому руками такие вещи, наверное, сложно будет. Мне кажется, как-то так. Надеюсь, я ответил на вопрос. Если вы не хотите писать в чат, но у вас есть желание что-нибудь сказать, пожалуйста, впрыгивайте и задавайте вопрос. Подождем минутку. Прошло чуть меньше минутки, я так понимаю, что желающих нет. Большое спасибо всем за сегодняшний вечер. Подписывайтесь на нас, приходите, пишите комментарии. Будем рады встретиться снова. Спасибо большое, Андрей. Всем доброго вечера, до новых встреч. Пока-пока. Что там, запись останавливается? Мы сейчас я остановлю, да. Угу. Да, всем спасибо. Ох, ну что, получилось security часть раскрыть, как просили? Надеюсь. Да. Потому что был этот запрос в комментах на Ютубе тогда, я тебе скидывала, который... Потому что на самом деле как бы ничего удивительного-то нет, потому что те же самые системы, их точно так же можно взламывать, как любой другой софт.